Я консультирую газеты, когда я консультирую сайты, то первый вопрос, который я задаю собственникам этого продукта, это какую цель они ставят для себя, когда они вот создавали, какую цель они для себя, когда создавали газету, журнал, когда они создавали сайт. Собственники пытаются совместить две практически несовместимые вещи. Они говорят, что хотят получить инструмент влияния и хотят, чтобы этот продукт был прибыльным. Но на самом деле это то же самое, что совместить коня и трепетную лайк Это достаточно сложно. И в этом, в этом отношении, первоначально, когда мы создаем школьную газету, создаем информационный портал, мы должны для себя понимать, с какой целью мы ставим. Цель у школьных продуктов может быть несколько другая, мы на этом сейчас, собственно говоря, и остановимся. Но то, что происходит в медиапространстве, как раз из-за того, что продукты являются убыточными и позволяет манипулировать общественным мнением и делать информационные вбросы и замалчивать те или иные темы, потому что это выгодно собственникам. Допустим, все медиапространство в Украине, телевизионные каналы разделены на пять олигархических структур. Да? То есть это структуры Пенчука, Коломойского, Фирташ вместе с Левочкиным. Ахметов. И пятая группа, это была группа Арбузова, которая сейчас, собственно говоря, уходит с медиарынка. Арбузов, Захарченко, это канал был 112, и ВТБ это те, которые, собственно говоря, создавались. У Пинчука более или менее к нулю приближается канал СТБ, то есть канал СТВ и канал Новый точно так же являются убыточными. Группа Интер, которая имела убытки в год около 200 миллионов долларов, была продана за 1 миллиард долларов другому собственнику. Это опять-таки показывает, что это не является бизнесом, это что-то другое. Вообще на Украине, просматривая то, что происходит с медиарынком, очень хорошо видно, что создается, ну, медиа покупается или создается не с целью формирования общественного мнения. Формирование общественного мнения – это вторично. Первично – это защита собственных бизнес-интересов. То есть, допустим, группа «Приват» создавала свою медиагруппу только потому, что в свое время «Приватбанк» пытался разместить некоторую информацию, когда наезжали на их бизнес, пытались отжать, он пытался разместить на украинских телеканалах, в том числе за деньги. Но даже украинские телеканалы отказались брать эту информацию за деньги, и они просто не могли выйти в эфир. И они пришли к выводу, что надо создавать собственные мнения для того, чтобы доносить, собственно говоря, свое мнение уже до правительства, до тех лиц, до которых они хотят это донести. Есть такие примеры рекламных кампаний, когда группа «Приват» воевала с группой «Пинчука», за «Никопольский завод расплавов, когда вдоль движения одного автомобиля стояли бигборды. С одной стороны они стояли о том, что «Никопольский завод феросплавов» должен принадлежать народу. Эта группа «Приват» размещала эти бонды. Это когда чиновник ехал на работу, он, он видел э, вот эти вот. А когда он возвращался с работы, он видел борды на обратной стороне дороги о том, что Никопольский завод Феррасплава готов к переговорам. То есть на самом деле э, все акцентируется на нескольких людях, которые принимают решения. Это медийные продукты. И это не есть правильно, потому что на Западе, вот э, мы как раз встречались с коллегой из Deutsche Welle, э, э, это академия немецкой волны, и... Когда меня спросили, есть ли независимые СМИ, я говорю, что, скорее всего, в Восточной Европе да, в Америке нет. К чему это подложу Министр обороны Германии был, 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 был вынужден уйти идти в отставку да, из-за скандалов немецких СМИ, которые обнаружили, что у него была диссертация, да, по-моему, да. диссертация. То есть СМИ в Германии на самом деле это тот, тот инструмент, который действительно является четвертой властью. У нас пока он четвертой властью не является. В силу тех причин, о которых я сказал, что только 20% газет являются э, прибыльными, все остальные являются дотационными. По информационным ресурсам, то, что касается сайта, мы всегда сидели, анализировали. Мы пришли к по выводу, что на Украине в лучшем случае есть там 4-5 новостных сайтов, которые это на всю Украину, всего 4-5 новостных сайтов, которые являются прибыльными, а все остальные являются дотационными, в том числе и региональные. Сейчас у региональных сайта происходит такая ситуация, что они создаются либо владельцами региональных изданий, и они всего приносят 5-10% от общих доходов в структуре издательского дома, то есть они сами себя еще не окупают, но надеются, что за ними будущее, и там работают журналисты, газеты, которые являются региональными, либо эти сайты, собственно говоря, пока создаются там под продажей, и другие